стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим события, что у нас стоит на пороге. Ну, тут с помощью какой-то хитрости пытаются подвесить вашу стабильность, вашу самодостаточность. Да, но срабатывает родовая защита очень мощная, поэтому планы какой-то хитрой особы, они не реализуются. У нее слишком мало опыта, слишком мало знаний для того, чтобы сделать вам какую-то гадость. А помогичить на вас тут пытаются. Помогичить пытаются, хотят сделать так, чтобы вы ушли от своего мужчины, ушли от любимого человека, чтобы вы ни в коем случае не заключили какой-то договор, или брачный, или там, я не знаю, покупку недвижимости. Ну, здесь больше брачный договор. Некая королева мечей пытается помешать вам заключить брак, да, или быть в гармоничных отношениях с мужчиной, чтобы, не дай бог, вы замуж